Орехи чистотелой самокрутки с пустырником. От узла щитовидной железы мне помог избавиться рецепт из ЗОЖ. Я делал такой состав. Брала 100 штук зеленых грецких орехов. Надо собирать во второй половине июня, чтобы хорошо резались ножом. Мыла, сушила, разрезала на 6-8 частей, заливала в стерилизованной 3-литровой банке 1 литром меда. Закрывала тугой капроновой крышкой, ставила на нижнюю полку холодильника, через месяц процеживала. Принимала по 1 десертной ложке 2-3 раза в день за 40-50 минут до еды. Зимой лечилась, а летом УЗИ показала, что щитовидка уменьшилась, а от узла как бы пятно осталось. На следующий год опять провела курс. Все сейчас в норме, с учета сняли. Врач, правда, сказала, что бывают случаи, когда узлы рассасываются сами собой, а орехи, мол, здесь ни при чем. На УЗИ выявили полип желчного пузыря размером 5 мм. Я пила настойку чистотела, начиная с 8 капель на 10 грамм кипяченой воды первую неделю, во вторую пила по пол чайной ложки, в третью неделю по 2/3 чайной ложки, четвертую по 1 чайной ложке тоже на 100 граммов кипяченой воды за 20-30 минут до еды. Потом сделала на 28 дней перерыв. Затем еще 28 дней пила по этой же схеме. Через 6 месяцев повторила. Результат УЗИ: спустя полгода полип уменьшился до 3 мм, а через год полипа уже не было. Настойку чистотела готовила так. Все растение надо брать во время цветения с корнем. Мыла, подсушивала, молола на мясорубке, отжимала через марлю сок. Затем 2/3 сока добавляла 1/3 хорошей водки, хранила в холодильнике. В прошлом году к осени заболела пятка правой ноги, не могла надеть туфли. Развела в половине стакана горячей воды пол столовой ложки соли. Делала компресс 3 раза на ночь. Шпора прошла, дискомфорта пока не чувствую. Когда мучает кашель, курю сигаретки, начиненные пустырником. В самокрутку кладу в основном стебли, они дольше тлеют. Одной сигаретки мне хватает на 3 раза. Кашель сразу утихает. Еще от кашля и насморка хорошо помогает ингаляция с овсом, лучше с зеленым. Стебли с колосками складываю в несколько раз, связываю в пучок, чтобы не расползлись. Кладу в литровую кастрюльку, наливаю холодной воды, довожу до кипения, но не кипячу. Накрываясь байковым одеялом и дышу носом, выдыхая ртом 100 вдохов и выдохов. Делаю ингаляцию 2 раза в день. Так быстрее проходит простуда. По мере остывания приоткрываю крышку кастрюльки, чтобы пар был погорячее. Использую овес дважды. На 3-й раз добавляю в настой щепотку календулы, а на 4-й пустырника. Можно добавить пищевой соды на кончике ножа, 1 чайную ложку соли или 1 таблетку валидола. В общем, то, что есть под рукой. Вот рецепт от звона шума в голове мне посоветовала одна знакомая травница. Смешайте полстакана протертых корней хрена с 3 натертыми лимонами или все вместе пропустите через мясорубку. Добавьте 3 столовые ложки меда, ешьте по 1 чайной ложке во время еды 2 раза в день. Я себе приготовила, очень вкусно. Черкасова Лариса Михайловна, город Брянск, Вестник ЗОЖ номер 3, 2010 год, рубрика «Личный опыт», страница 10. Все рецепты просто великолепные. Спасибо.